Податкове законодавство України звільняє учасників НПФ від оподаткування вкладів аж до моменту одержання пенсійних виплат. Учасник НПФ у будь-який момент може перевести свої кошти в інший недержавний пенсійний фонд у страхову організацію або на банківський пенсійний депозитний рахунок. Ми зараз закладаємо, наприклад, 10% середньогодової десять тобто доходності. Хотя в 2004 году, там вот первые работы, годы работы фондов, ну, там была еще совсем минимальная доходность, потому что очень сложно раскручивается фонд. Да? Взносы небольшие, в доходные инструменты небольшие деньги не вложишь. Но скажем так, мы где-то на 10 вот, приблизительно и рассчитывали вот 10 заводим, но человек должен сам это посчитать, понимаете. То есть минимальный взнос вот на сегодняшний день 110 гривен. Посчитайте, сколько вам лет до пенсии. В пенсионном фонде человек устанавливает пенсионный возраст сам и может получать свои деньги на 10 лет раньше того возраста пенсионного, который установлен в государстве. То есть с 50 лет эти деньги доступны, но до 50 лет они недоступны. Закладывается в калькулятор период накопления, сколько вы хотите все. У нас очень много людей, которые делают одноразовые взносы. То есть, ну вот есть возможность, да, какие-то бонусы получилось, что такое. Просто сумму положил, такую, ну не 100 гривен, понятно. Вот, и деньги работают, скажем так. Учасник має право на одноразові виплати з НПФ. Якщо на момент виходу на пенсію сума коштів на індивідуальному рахунку менша, ніж законодавчо встановлена. мінімальна сума. Він виїжджає за кордон на постійне проживання. Стан його здоров'я критичний, і це підтвердила медична установа: онкологічне захворювання, інсульт, інвалідність першої групи. Окрім того, пенсійні кошти одноразово виплачують спадкоємцям учасника НПФ. Є требування диверсифікації. То есть вот это тоже один из элементов защиты накоплений. Четко ограничены э, направления э, инвестирования. То есть это акции э, наших предприятий, да, облигации предприятий, облигации государственные, муниципальные, э, депозиты. Но хочу сказать, что еще установлены как бы максимальные, да пределы этих инвестирований. То есть, например, в государственные облигации до 50% активов, в корпоративные акции и облигации до 40, но не больше 5% в одного эмитента. Вот это тоже своеобразная защита, потому что если что-то случается, то, понятно, оно не так влияет на стоимость портфеля. В депозиты разрешено на сегодняшний день уже тоже до 50%, было до 40 с октября до 50, но не больше 10% в один банк. Но вот вы знаете, как раз из опыта Кризисов кризиса 2008-2009, вот начало, да, если раньше, например, держали вот до 10% один банк, то сейчас, например, диверсифицируют как бы большее количество банков, да, и меньший процент держат, чтобы все-таки не так рискованно, скажем так, обезопасить себя. Есть еще банковские металлы, есть недвижимость. То есть вот таким вот образом государство очертило круг инвестиций, да, направление инвестирования, и что вот такая диверсификация тоже защищает средства участников. Деньги работают, они работают, кстати, и на момент выплат. То есть когда человек начинает получать выплаты, ну, например, он написал заявление, заключил договор на выплату пенсии. Пенсійний вік, після досягнення якого учасник має право на одержання пенсійних виплат, він визначає самостійно. Цей вік може відрізнятися від пенсійного віку, визначеного в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, та не більш ніж на 10 років, тобто від 50 до 70 років для чоловіків, від 45 до 65 років для жінок. Тобто він накаплював спутати там літ і вже вирішив, що пора. Смотрится, что у него находится на счету. Ну, во-первых, я хочу сказать, что каждый год человек получает выписку официальную, э, ну, твердую, скажем так, с печатью, и подписью от администратора, что у него за год происходило со счетом. То есть какое сальдо было на начало, какие были поступления по контракту его, инвестиционная прибыль, инвестиционные убытки и сальдо на конец года. Это делается ежемесячно, это ежегодно и это как бы обязательно. Так вот, если он написал заявление на выплату пенсии, ему администратор точно так же делает выписку со счета, чтобы было видно, сколько там сейчас находится денег. Ну, там все вместе, как говорится. То есть это и капитализация, как говорите. Человек у нас... Пенсия в пенсионном фонде на определенный срок, но не меньше 10 лет. Если человек хочет получать пожизненную пенсию, он просто переводит средства в страховую компанию. В фонде он пишет заявление и заключает договор, например, на примерно 10 лет. Каждый месяц он хочет получать пенсию. Это 120 периодов. Администратор считает, то есть делит то, что у него на счету, считает на 120 периодов, но у него получается первая выплата на самом деле. Вот то, что рассчитывается. Это не значит, что человек 120 раз получит одну и ту же пенсию. Он получает такую первую выплату. Деньги продолжают работать в фонде. И в следующем месяце идет перерасчет. И так до того, как исчерпаются как бы, деньги на счету участника, пенсионера.